Еще одна проблема, о которой мы говорим два раза в год, или точнее, стыдимся говорить. Дело в том, что когда идет призыв вооруженной силы Украины и отправка, особенно в область, то здесь бывают те картинки, которые мы стыдимся говорить, но о них сегодня, впервые, открыто говорит районный военком полковник трубников Александр Валерьевич. Уважаемые телезрители, сейчас э, наш военный комиссариат проводит призыв граждан на действительную военную службу. Э, в связи с этим э, в народе существует очень прекрасная, замечательная традиция. Это проводы в армию. Убедительная просьба к вам, чтобы э, это... Хорошая замечательная традиция не превращалась в тотальное пьянство. Так как вы несете также полную ответственность за своих сыновей. Кроме того, хочу также вас предупредить, что когда они прибывают и вы их привозите сюда, к нам в военкомат в невменяемом состоянии. А вы прекрасно знаете, что пьяный человек может вести себя очень неадекватно. В связи с чем, когда при осмотре, перед отправкой призывников, мы у них изъяли, вот в данном случае сегодня, перочинный нож. Также бывают случаи, что они берут с собой водку. Поэтому давайте хорошую, замечательную традицию, как проводы, Вооруженные силы не будем превращать, еще раз повторяю, в пьянство, дабы не сделать большой беды или еще какой-нибудь трагедии. У меня на этом все. Вот кадры в подтверждение слов нашего военкома. Причем мы даем сидящие кадры, здесь нет прямой речи, которую не всегда приятно слышать, иногда даже стыдно. И второе, мы не показали кадры, когда вот этих будущих защитников Отечества, неуменяемых, как дрова, грузили в автобус для того, чтобы отправить в областной центр. Что еще хочется сказать? Ну, что касается ребят, может быть, в какой-то степени понятно, но родители, которые находятся рядом, и практически они спаивают своих парней. Вот это совершенно невыносимо смотреть. Должен сказать, что статистика, начиная от фронтовых лет, кончая армейских будней, наша дорожная практика говорит о том, что половина нелепых смертей, она заканчивается из-за пьянки. Подумайте. Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня украинский народ и его вооруженные силы отмечают 15-ю годовщину со дня создания вооруженных сил независимой Украины. Раньше в Пятихатском районе был целый гарнизон, вы знаете, а сегодня в эпоху реформирования и поэтому, естественно, сокращения вооруженных сил у нас остался только военный комиссариат. Поэтому наша встреча в день годовщины вооруженных сил с военным комиссаром. Пятихатского объединенного комиссариата подполковником Трубниковым Александром Валерьевичем. Ну, прежде всего, позвольте вас поздравить с праздником. Самые лучшие пожелания, а у вас есть возможность поздравить своих коллег. Огромное а вам спасибо за предоставленную возможность, что сегодня поздравить всех тех, кто проходит службу в вооруженных силах, а это офицеры, прапорщики, солдаты, сержанты, а также их семьям. Я хочу пожелать, это прежде всего, крепкого здоровья, успехов в службе, Всімного благополуччя. І ви прекрасно знаєте, що 6 декабря 1991 року у нас сказать, при розвалі Святого Союзу були створені Збройні сили України. Завдання Збройних сил України це є, перш за все, забезпечувати суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Вооруженные силы совершенно справедливо называют наследниками и казацкого войска, и затем другой, так сказать, период. И вполне понятно, что главное это наследники бывших советских вооруженных сил, которые закалялись в битвах с нашими противниками и э, сумели завоевать и честь независимость нашей роды прежде всего года Великой Отечественной войны и других испытаниях. Как сегодня вооруженные силы выполняют свою функцию? Як проходить процес реформування, то сто сьогодні представляють себе ворожої сили України справа тому, що з незалежності Україна успокувала дуже велику частку колишнього озброєння Радянського Союзу і готувалася, як, як ви знаєте, це і в ці збройні сили вони функціонували в період холодної війни. Україна є безперечно європейською державою, а тому її безпека вона безпосередньо по пов'язана пов із безпекою Європи. А її економічне зростання залежить від еко економічної інтеграції в міжнародному масштабі. От. А тому реалізації цих національних інтересів буде сприяти також, також наша співпраця із мається на увазі різними зармі різних країн. является мельчайшей такой частицей вооруженных сил, и естественно, он выполняет свои специфические задачи. Какие эти задачи и как они реализуются в ходе реформирования вооруженных сил в целом? Ну, если, скажем, брать функциональные обязанности военкомата, то, в принципе, они остались прежними. Это, вы знаете, что мы занимаемся учетом, то есть учет идет у нас солдат, сержантов, офицеров. Плюс идет учет э, транспорта, предназначение транспорта и также предназначение сержантов при мобилизации э, ко всему еще, вы знаете, это да, главная функция, как бы так, это призыв, значит, на действительную службу и контракт. Также немаловажный аспект, это будет у нас в ближайшее время реализована программа по резервистам, то есть... Когда человек, скажем, будет э, где-то... Тот, да. который уже отслужил в армии. На протяжении года, значит, э, он может так или по субботам, скажем, или в течение 10-15 дней он будет э, призываться на учебные сборы. И на этих учебных сборах, значит, он будет проходить как бы переподготовку. Естественно, что за ним будет сохраняться заработная плата, плюс... Ко всему прочему, будет выплачиваться денежное вознаграждение за те дни, которые он проходил, эту переподготовку, при какой-то воинской части. Там есть разные категории, скажем, ну, пехота, понятно, мотострелковые войска, а, скажем, военно-морской флот, ракетные войска. ПВО. Здесь достаточно сложные специальности. Здесь будут специалисты или это будут направлять, скажем, в областной центр? Значит, замысел этого заключается в том, что если, скажем, резервист так, проходил службу в военно-морском флоте, то, естественно, да, он будет направляться туда. То есть, если у него возникает такое желание, он будет направляться, скажем, в город Севастополь и будет проходить там переподготовку. Вот это вот так, вот эти 10-15 дней. А вообще замысел всего этого, что они будут э, проходить переподготовку непосредственно по территориальным принципам. То есть, здесь у нас на Днепропетровщине. Но за редким Одно исключением военно-морских сил. Поэтому слово сказали, контракт. Сейчас это идет, по, получается, развитие или остановилось на том, на чем было раньше? К сожалению, с контрактом мы испытываем проблемы. Проблемы в плане того, что молодіж, ну как я кажу, с великими труднощами идет на контрактную службу. С великими труднощами, потому что их не влаштовує те грошове забезпечення, їх не влаштовує. Екстериальність, Перед... що вони відірвані від своїх домівок. От також їх не влаштовує те, що не устроиться житла. Тобто ці всі не гаразд, де вони негативно впливають на призов молоді, на контрактну службу. Тим німене, план є, план виконується? ні? Так, да, безперечно, не дивлячись на те, план у нас виконується. І план з призовом, і, сп... і план... По контрактной службе у нас в экономике по вискомате Сегодня заканчивается месячник оборонно-массовой работы, посвященный 15 й годовщине вооруженных сил. Как военкомат принимал в этом участие и каково ваше в целом впечатление? Вы были, естественно, в школах, в других учебных заведениях, и вот состоялся пленум недавно Совета ветеранов, посвященный именно этой проблеме. Как принимает участие военкомат в этой работе? Безпосередньо приймав участь у цих всіх мероприємствах. Так, наші офіцери виїжджали і в місто Жовті Води, і були тут в місті П'ятихатка, в школах, де, де проводили зустрічі із школярами, От, а також з співпрацею з ветеранською організацією. А тому ми дуже цьому питанню приділяємо дуже велику увагу. Потому что, на мой взгляд, на сегодняшний день это вопрос упущено патриотическое воспитания молодежи, я считаю, что он все-таки не на том уровне, на котором он бы належало Ну, совместными усилиями, прежде всего, военного комиссариата отдела образования, ДОСАФа, если говорить по-старому, совету ветеранах эта работа, в том числе и на пленуме, она была проанализировано и приняты дополнительные меры к тем, чтобы улучшить эту работу. Ну, естественно, к празднику всегда где-то как-то подводятся итоги в том коллективе, который отмечает этот праздник. Что можно сказать о нашем Пятихатском объединенном комиссариате? Прежде всего, в связи с 15-й годовщиной вооруженных сил Украины, приказом министра обороны 28 сентября 2006 года, номер 678, Военнослужащие и служащие награждены юбилейной медалью 15 років Збройним сил Украины. Вот я хочу показать вот эту медаль. Вот она. Э, награжден майор Паченко Валерий Станиславович. Это заместитель. Майор Кузьменко Юрий Владимирович. Старший прапорщик Билык Юрий Валерьевич. Прапорщик Шелестов Игорь Борисович. Ахременко это наши служащие Ахременко Инна Михайловна, Яцкий Василий Степанович и Руденко Ольга Николаевна. Вот такое удостоверение к этой медали. Далее. За 15 лет, более 15 лет службы в вооруженных силах ведь знаку министра обороны, а самую медалью За сумлінну службу другого ступеня, наказом міністра оборони номер 1285 від 3 листопада 2006 року нагороджений заступник військового комісара Майор Кузьменко. І ось така медаль. Ось посвідчення. Медаль. Крім того, також відзнакою міністра оборони. Медалі за сумлінну службу першого ступеня, а нагороджений старший прапорщик Білик, Відповідальний виконавець по призначенню техніки національної економіки України. Ось така медаль. Ну, вона відрізняється від попередньої тим, що кольором. Це у нас стріблястого, а це золотисто. І, крім того... Медалью первой степени награжден военный комиссар, подполковник Трубником Александр Валерьевич. Ну а теперь продолжим по нашей теме, какие вопросы решает военный комиссариат. Что я хочу сказать. Дело в том, что несмотря на то количество служащих, офицеров, военный комиссариат справляется с теми поставленными задачами, с той функцией, которая есть перед военкоматом, стоят вот, перед нами, вы знаете, в тяжелых условиях приходится работать в комиссариату. Почему? Потому что недостаточно и финансирования. Сегодня, пользуясь случаем, я хочу поблагодарить за то взаимопонимание в решении проблем и задач, которые стоят перед военным комиссариатом. Это, прежде всего, главу райдеж администрации Тажарова Александра Николаевича, а также главу районного совета Надежи Степановну Алексееву. При их помощи и при тесном взаимодействии, те все задачи, которые стоят прежде перед военкоматом, не решаются более просто и легко. Также, в заключение своего выступления, я хочу значит, всем военнослужащим еще раз, кто прошел службу, участников боевых действий, ветеранов военной службы и всех тех, кто стоит на страже нашей родины. І її конституційного порядка, значить, по здраві, поздраві з цим замечательним праздником, і хай кохання до вітчизни придасть вам впевненість у багатограні та відповідальній діяльності на благо українського народу і держави. І ще раз всіх вас сердечно вітаю святом 6 грудня Днем Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та успіхів в житті. и службе миру та злаходы вам и вашим родинам. Ну, мне остается только лишь присоединиться к тем поздравлениям и пожеланиям, которые сделал военный комиссар и всех вас, ветеранов вооруженных сил и ныне стоящих в боевом строю, поздравить с праздником, самыми лучшими пожеланиями. И на этом завершить нашу программу. Благодарю за внимание. Всего доброго. До свидания.